Merhaba arkadaşlar. Три слова с примерами. Йонельмек, долголанмак и Арасанда. Итак, йонельмек, направляться. От слова йон, направление. Используем сдательным падежом. Окула йонельдим, я направился в школу. Сахиле йонельдим, я направился к побережью, к берегу. Чекыша йонельдим, я направился к выходу. Чекыша. Ну или если хотите, гирище йонельдим, я направился к входу. Далгаланмак. От слова долга волна. Далгаланмак типа волноваться, колебаться и так далее. Например, директе байрак далгаланыёж. Дирек это ну столб, флагшток типа. На флагштоке байрак флаг далгаланыёр. Колеблется, развивается, да? Сачларым мои волосы рюзгердан далгаланыёж. Развиваются от ветра. На ветру мои волосы развиваются. И фиатлар далгаланыёж цены что делают? Ну, колеблются вверх, вниз, там, скачут и так далее. Далга, лан йор. Колеблются цены. Не стоят на месте. И последнее арасенда. Ну, многие знают, что такое арасанда. Это между чем-то там, например, постане или около арасанда Между почтой и школой. Можно использовать и в таком более переносном значении. Например, алкашлар арасенда. Типа посреди аплодисментов, под аплодисменты. Не знаю, там ал Арасенда Сагнеечик ты вышел на сцену под аплодисменты. Инсанлар Арасенда посреди людей. То есть на людях и так далее. Грюльтю Арасанда, ну посреди шума, вот находясь вот в каком-то шумном месте. Арасанда, дословно посреди известных имен, то есть среди знаменитостей. Исем здесь, слово исем имя используется в значении человек. Сим", известное имя, знаменитость, известный человек. Арасанда, среди знаменитых людей там, вырос и так далее, и так далее.